естественная реакция откнуть живот, правильно? Совершенно нормальная реакция для обычного человека. То есть это тактический ход, это не стойка. Понятно, что кайон будет так становиться. Но, но, в какой-то ситуации, когда вы нож, я могу О! затянуться. И естественная реакция человека обычного, это ткнуть в открытое место. Но я-то не знаю, что вы Вряд ли он меня будет сейчас бить там по ноге, по пальцу ноги. Или, допустим, там в голову, у меня вроде бы Где-то сюда, примерно. То есть, зная, что он будет делать, туда сюда. То есть я могу попытаться уйти. То есть у меня есть шанс. Вообще-то очень трудно с Но появляется какой-то шанс. То есть я примерно знаю, что скорее всего он будет бить меня колющим ударом в корпус. А так как мы далеко, то он будет бить с выходом. То есть вот тогда у меня есть шанс сделать прием. Понятно? Оп! Фу. То есть я сместился, нанес туда. Переносится, либо в глаза, не важно. То есть вот моя задача. Понятно? Сейчас. То есть, Стоп. ты идешь того, когда я расстроюсь. Оп! сместился на него суда. Вот это мое упражнение сейчас. То есть раскрыться, заставить его ударить туда, куда мне нужно, и сместиться одновременно, выполнить бок и атаку. То есть вот руки опускаются естественным образом. Хорошо.